Демон. Восточная повесть. Как переспящая мила, она в гробу своем лежала, белей и чище покрывала был томный цвет ее чела. Навек опущены ресницы, но кто б, о небо, не сказал, что взор под ними лишь дремал и чудный только ожидал иль поцелуя, иль деницы. Но бесполезно луч дневной скользил по ним струей золотой, напрасно их в немой печали уста родные целовали. Нет, смерти вечную печать ничто не в силах уж сорвать.